Вот знаете, спустя долгое время, с момента выхода пилотного выпуска, Отель Хазбин все-таки смог выйти на большие экраны. По правде говоря, мультфильм должен был выйти еще летом 23 года, но из-за местных протестов в США анонс перенесли на январь следующего года. Но, как бы это все странно ни звучало, но все это не помешало мультфильму добиться признания, и уже не только в интернете, как было ранее, но и среди авторов других проектов. Почему? Да потому что это новый, свежий, живой и переосмысленный проект, в котором появилась своя нефэндомная душа. Да, мультфильм не вышел таким идеальным. Многие фанаты вспоминали пилот и плевались от нового проекта. Но, несмотря на вопли олдов, Отель Хазбин получил огромную долю популярности, установив свой новый рекорд потокового вещания на Prime Video, став крупнейшим мировым дебютом по количеству просмотров на этой самой платформе. А песни из мюзикла в общей массе на Spotify набрали свыше миллиарда прослушиваний. Во! Пиздец! Огонь! Пошла жара! Подрву слушать! Да и в целом прошла большая работа над созданием первого сезона, где пересмотрели основу идеи и перешли к профессиональной студийной работе. В этом видео мы с вами обсудим первый сезон, сравним его с пилотом и посмотрим на новый фандом. С вами, как обычно, я, Артем Матвиенко, и вы на моем канале. Приятного просмотра! Не буду врать, если скажу, что пилотная серия Отеля Хазбина порвала YouTube без маски, став одной из популярных анимаций на YouTube. И это не могли не заметить ребята из компании А24. И уже 7 августа 2020 года было объявлено, что данная компания приобрела права на сериал. И это означало в тот момент переход Отеля Хазбин из статуса инди-проекта в полноценное студийное шоу. Да, напрямую это не говорилось, но для аудитории это было ясно. Посмотри, СМС из банка. 100 штук. Нули пересчитай. Вот если ты не хочешь, чтобы вот эта зарплата стала последней, иди туда и заставь их сделать такой сериал, такой, о котором ты мечтал всю свою жизнь. Слово «невозможно» для тебя не существует. Предварительные ласки начались с февраля 2022 года, когда Вивьен начала публиковать в своем твиттере редизайны персонажей. Эти самые редизайны были показаны не столько для факта редизайна, сколько для того, чтобы показать стилистику самого мультфильма, сделав его более светлым и простым. По новому плану мультсериал должен был выйти 19 января, но в сети уже были первые две серии, которые появились 10 числа. Почему? Да потому что их слили. И по версии фанатов их слили сами создатели. И по итогу уже 19 января были доступны 4 серии. Что у нас там по сюжету? Главная линия строится вокруг взаимодействия Чарли и товарищей с адом и ангелами. Первые в нее не верят, а некоторые оверлорды и вовсе задумали неладное, а вторые не хотят идти навстречу и пытаются отстоять свои интересы. Переломным моментом становится убийство экзорциста, что, во-первых, ставит под сомнение силу ангельских войск, из-за чего Адам, как предваритель экзорцистов, принимает решение провести следующее истребление раньше. Во-вторых, вследствие урезания времени у Чарли остается меньше времени на процесс искупления. А в-третьих, некоторые оверлорды, заметив факт убийства экзорциста, увидели в этом повод дать им отпор, но другая часть из них отказывается от этой идеи. По ходу сюжета происходят важные события, такие как собрание оверлордов, встреча Люцифера со своей дочерью, райский суд и, например, раскрытие еще и тайны Веги, которая, оказывается, была когда-то ангелом-экзорцистом, но она когда-то помиловала одного грешника, из-за чего та была брошена в аду. Таким образом, мультфильм нам показывает 3 основные главные арки, от которых будут идти остальные, которые параллельно развиваются с каждой серией. Тот самый заветный отпор дает команда Чарли, так как именно ее отель принял первый удар экзорцистов, и благодаря людской силе в лице каннибалов, ангельскому оружию кормилы и тактике боя, они держали оборону. По итогу, благодаря совместным усилиям и внезапной помощи Люцифера, Встали нахуй и пошли, твари, отсюда съебались! экзорцисты отступили, и в итоге Чарли побеждает. Таким образом, первый сезон заканчивается на оптимистичной ноте. Отель вскоре будет восстановлен,
а один из гостей все-таки возвысился на небеса. Если вы смотрели мое предыдущее видео внимательно, то знаете, что идея искупления грешников в пилоте не была серьезно подкреплена и была лишь прихотью Чарли. В первом же сезоне с первых минут мы узнаем, что истребления как таковые проводятся не столько для решения проблемы с перенаселением, сколько для сдерживания сил ада, дабы сохранить мир и покой на небесах. Плюс к этому истребление для экзорцистов является не просто миссией по защите рая, а целым развлечением, о чем Адам говорит Чарли прямо ей в лицо. Ваши претензии поняты и приняты. А теперь уебывайте отсюда нахуй. И это полностью меняет фундамент идеи, делая идею Чарли логичнее и благороднее по отношению к ее народу. Хотя Чарли по-прежнему считает, что хочет решить проблему именно с перенаселением, а не защитой населения от геноцида. Также с первым сезоном нам показали антагонистов. До выхода первого сезона лично я думал, что одним из них был сэр Пентиус, ибо его образ был схож с карикатурой злодеев Уффеншмерца. И естественно, с моей точки зрения, он смотрелся максимально странно. Но по итогу в первом сезоне нам представили антагонистов рая в лице Адама и его помощницы Люд, которые, несмотря на небесное происхождение, имеют поведение грешников. Адам, кстати, наделен всеми 7 смертными грехами, главным из которых, конечно, является гордыня. Помимо антагонистов ангелов, в мультфильме есть еще и целый тройственный союз Ви, а именно Вокс, Валентина и Вельвет, которые станут главными антагонистами начиная со второго сезона. Когда он только вышел, я работал над сценарием к выходу мультсериала, и тогда я подумал, а не пересмотреть ли мне все серии Адского босса разом, а заодно и пересмотреть пилот Отеля Хазбина. После просмотра серии я поставил под сомнение свои убеждения, сформированные за последние 4 года. А из предыдущего видео вы знаете, что они были, мягко сказать, не очень-то и фанатские. И когда 11 января появился первый дубляж первой серии Отеля Хазбина от Киберкотов, я потихоньку начал смотреть мультфильм, и по конечному итогу, как вы думаете, эти серии мне понравились. Как это было? С первых серий мне мультфильм поначалу не особо нравился. Все было слишком эмоционально, громко и наигранно. А особенно после Адского босса Отель мне казался куда более мягким и добрым мультиком. Но приближаясь к последним сериям, я начал менять свое мнение, потому как к тому моменту у меня формировалась единая сюжетная линия, которую я усваивал и впитывал. И с каждой новой серией моя симпатия к мультфильму росла, а последний эпизод и вовсе меня просто порвал. Говоря кратко, я увидел совсем иной мультфильм, который крепко держится за каждый свой элемент. На удивление, критики считают точно так же. Они похвалили мюзиклы, актерский состав и выбор дизайна, а также отметили эмоциональную составляющую. Excuse-moi, désolé, je n'ai pas repas français. Какая чистота форм, какая грация вкуса, какая гармония цветов, это шедевр. Трахните меня в очко. После выхода всех серий по просмотрам, Отель Хазбин занял первое место на Amazon Prime. Что там говорить, если даже на Times Square показывали рекламу данного мультсериала. Затронем немного арки мультсериала. Как вы знаете, в первом сезоне открыты множество арок, и ни одну из них не раскрыли толком, отчего к концу просмотра мультсериала ощущается нехороший привкус. Это привкус члена во рту. Объясню почему. Как я говорил выше, авторы нам показали 3 фундаментальные арки. Оверлордов и грешников, команду Чарли и их окружение, и ангелов, включая экзорцистов, праведников и серафимов. И их могли бы раскрыть по отдельности посезонно. Но вместо этого создатели растянули как главные арки, так и их ответвления на все сезоны, которых будет целых 4 или 5 штук. Вот есть, например, арка с небесами. В первом сезоне она стоит на первом плане, но она еще не закончена, и судя по сливам и тизеру, тема рая будет продолжена. Во втором сезоне все будет крутиться уже вокруг 3 Ви, но сама арка начинается не во втором сезоне, а со второй серии первого сезона. Или та же история Алластера. Она также будет показана во втором сезоне, но начинается она с 5 серии первого сезона с рассказом Мимзи в баре. Поэтому, ребят, как говорил классик, все будет, но не сразу. Такой подход к созданию проекта даже лучше и круче раскрытия арок посезонно. Так авторы сохраняют общий бэкграунд сезонов и удержат заинтересованность фанатов. А полное раскрытие всех отраслей мы получим лишь после выхода всех сезонов мультсериала. Я делаю такие выводы, судя по опыту с Адским боссом. Как я говорил ранее, я пересмотрел все серии разом, а не как большинство фанатов в момент выхода по серии. При разовом просмотре картина куда шире и понятнее, чем по одной серии.
Другое дело, когда фандом говорит о быстром завершении какой-либо арки. Скорее всего, их история еще не закончена, и мы увидим их развитие в последующих сериях и сезонах. Поэтому не зря последняя серия называется никак иначе, как «Шоу должно продолжаться». Ну и последнее, что хочется обсудить, это фандом. После выхода мультфильма начался передел сообщества. Сначала мультфильм не выходил за его пределы, но постепенно о мультфильме начали узнавать новые люди, и в сообщество потекло огромное количество ньюфагов. И уже к марту фандом сильно отличался от того, что было до выхода мультсериала. Значит, что поменялось? Во-первых, выход первого сезона разделил комьюнити фандома на тех, кому понравился мультсериал, например мне, и на тех, кто смотрел на новый сезон как на жалкую пародию неповторимого пилотного выпуска. Да, итоговый мультфильм стал сильно отличаться от пилотной серии с Ютуба, во многом отличаться, и понятное дело, не всем понравился такой расклад. Во-вторых, вследствие разделения фэндома начало появляться так называемое критическое крыло, которое здраво смотрело на мультфильм. Конечно, на Западе оно появилось куда раньше и существовало преимущество в том же Тамблере, но у нас оно появилось лишь с выходом первого сезона. Так, во ВКонтакте есть сообщество под названием Trigger Views, в котором регулярно выходят посты с критикой тех или иных вещей по мультфильму. И то, что подобное появится у нас, Мое почтение, дамы и господа. поэтому согласитесь, приятно видеть, как люди не тупо фанатеют по мультсериалу и творчеству, а пытаются думать, разбирать и, что самое главное, поднимать и решать как-то проблемы фэндома. Для сравнения, при выходе пилотного эпизода в 19-20-х годах лишь штаб Командера выпустил видео с разбором на пилот, остальные же засунули языки в жопу, ограничившись лишь постами в группе «Наболевшие хейты». Хотя в основном представителями критического крыла выступают олды фандома, что не удовлетворены новым сезоном и видят лишь в итоговом мультфильме новодельный пластмассовый кусок говна без атмосферы и души. Например, та же графиня Фурфур из ТикТока неоднократно критиковала мультфильмы персонажей, и судя по ее редизайну в стиле пилота, она осталась в рамках образа, который нарезал фандом образца 2019 года. У олдов фандома, конечно, есть здравые мысли, но у них все крутится лишь вокруг того, что раньше вот было лучше, трава была зеленее, небо голубее, апельсины оранжевее, а пилот был, вот видите ли, атмосфернее и душевнее. О творчестве фандома скажу немного. Оно не особо поменялось, но основным теперь творчеством являются эдиты и шорты в ТикТоке. И некоторые из них мне крайне нравятся, особенно с фонком. И еще активно работают ИИ по созданию артов в разных стилях, в том числе, кстати, и в стилистике самого мультсериала. Особенно это коснулось NSV контента. Ну и немного обо мне. Еще в феврале 2024 года я сделал вот такую вот картинку. Это Люд в исполнении ВСРФ. Я подумал, если она руководит армией экзорцистов, то почему бы мне не изобразить ее как некого ангела, который помогает нашим солдатам в борьбе с врагами. Долгое время данная красавица стояла у меня на аватарке, а после я подумал, а почему бы мне не создать целую группу во ВКонтакте, где я бы выкладывал мемасики наподобие МГ-братьям. Так и сделал. И на мое удивление, мое своеобразное творчество получило долю популярности. Мой пост об основах группы засветился в популярном сообществе на Грани, в трейде на 2Ч по Хазбину и даже в Твиттере у одного из пользователей. Да и сам я продвигал свои мемы в МГ-пабликах. Короче, сейчас на мое сообщество подписано 983 человека, что по меркам фандома неплохо, особенно для российского. Конечно, многие называют мою деятельность кринжем, но знаете, мне как-то на это, как мягче выразиться, плевать. Если людям нравится такое, то я буду делать подобные мемы и дальше. Что могу я сказать по итогу? Да, первый сезон мне понравился, хоть и с натяжкой, потому что даже при написании данного сценария я не имел никакого желания пересмотреть мультфильм. А знаете почему? Да потому что мультфильм был сделан прежде всего для фандома, для тех, кто шарит за лор и творчество Вивьен. Для непогруженного массового зрителя мультфильм покажется специфическим, потому что начало мультфильма уже подразумевает, что зритель знает, кто такой Алластер, почему он помогает Чарли и как Энджел попал в отель. Для массового зрителя до первого сезона нужно как минимум посмотреть пилот и прочитать пару официальных комиксов. При этом такая ориентация именно на фандом негативно сказалась на нем же, потому что за многие годы, начиная по крайней мере с 2015 года, сформировался не просто фандом, а целая большая культура.
И некоторым из особо ярых фанатов стоило лишь взглянуть на новый стиль анимации, тут же начали на этот самый мультфильм плеваться. На тебя въебало. При этом данный фандом ничего больше, кроме пилотной серии, адского босса и своего творчества, до премьеры отеля Хазбина не видела. Если же брать в целом мультфильм, то объективно говоря, он хороший. Мне он даже нравится больше, чем пилотный эпизод, потому что картинка не плавает качеством из крайности в крайность и имеет единый бэкграунд. Хоть итоговый мультфильм и выглядит картонно, но зато я могу поставить в любом месте мультфильм на паузу и не видеть явной деформации, что говорит о его явном качестве. В пилоте же с этим были большие проблемы. Дизайн самих персонажей не так сильно режет глаза. Они имеют одну форму и не напоминают мне ожившие арты с Тамблера. Идея мультфильма стала более серьезной, потому как подразумевает не просто наивную мысль о бедных грешниках, а раскрывает их мотивы. Да, отель Хазбин все еще не закончен, но по сравнению с пилотным эпизодом он улетел в космос. И как бы ни выли фанаты, как бы ни плакались олды, мне лично нравится итоговый мультфильм. И как только выйдет второй сезон, я его тоже посмотрю и выпущу видео. Так что обязательно подписывайтесь на мой канал и на мои уведомления и смотрите мои видео первыми. С вами был Микки Бен, до скорых встреч. Пока. Вот оно это, гнездовье телепидоров. Ну ничего, я вас всех разъебу, я вам покажу, что такое настоящее телевидение. На здоровье. Ага. Башкой бы тебя уебать об стену, вот это было бы на здоровье. Ой, вы знаете, я пукаю не только попой, но еще и влагалищем. Блядь, по центральному каналу, по центральному, сука. Да это если бы ты такое в Советском Союзе пиздануло бы, на следующий день тебя бы вели по подвальному коридору с одной дверью. В помиловании отказано. Бах, ёптать, и все. Андрей, держи хуй бодрей. Мою падчерицу изнасиловал генетический отец моих разлученных близнецов, один из которых втайне являлся моим любовником. Ну, пиздец. И 150 климактерических дур сидят в студии с каменными ёблами и аплодируют. И такой же контингент перед телевизором. Давайте нам больше говна. Давайте, давайте, нам же своего же мало. Все у пиндосов подрезали. Новости. Здрасте, новости. Мало того, что вы пиздите, вы же еще и депресс нагоняете. Ну нет, чтобы там как-то в процессе анекдот прохватить. В Давосе встретились главы 3 государств. Буратино дрочил и сгорел. Ну так же прикольнее.